Один молодой человек решил переночевать в отеле. Заходит в отель и спрашивает у администратора: «Есть ли у вас свободное место?» «Да, есть, но только в общей комнате. И там уже поселился гость, который очень сильно храпит». «Да не проблема, я согласен». На следующее утро спрашивает администратор у молодого человека: «Ну как вам спалось?» «Отлично, большое спасибо. А как же гость, который сильно храпит?» «Смотри, как только я зашел в комнату, я поцеловал его в щеку и хлопнул по его заднему месту. Так он всю ночь провел с открытыми глазами, прижавшись задним местом к стене.